Роскосмос планирует провести оценку экономической эффективности транспортно-технического обеспечения (ТТО) Международной космической станции (МКС) и перспективной российской орбитальной станции РОС кораблями «Союз-МС» и перспективными «Орлами», говорится на портале госзакупок, передает ТАСС. Ожидаемый результат этапа ОКР – опытно-конструкторской работы, сравнительная оценка экономической эффективности миссий существующих и перспективных пилотируемых транспортных кораблей в части ТТО МКС и РОС на примере ТПК, Союз-МС и ПТК, Орел, говорится в техническом задании. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.